Добрый день! Сегодня я поговорю о двух пистолетах. В чем они сходятся, в чем, они, что у них общего, что у них разного. Какой из этих двух пистолетов лучше. Это два прекрасных, два знаменитых пистолета. Один из них Sauer P226, 9 мм, Luger. Другой Kimber 1911, он же Коль 1911. Я буду называть его впоследствии 1911 модель. Первое, что мы сделаем, Убедимся, что они разряжены. Можно работать. А, первое отличие, как я уже сказал, этот пистолет 9 мм люгер, этот пистолет 45 калибр. А, разница в калибрах. Емкость магазина 15 патронов. Есть модели, которых и 19, и 18, и 20 патронов емкость магазина. Конкретно эта модель 15, емкость магазина 15 патронов, один в, один в ствол. 16, емкость 19-11 модель, 8 патронов в магазин и один в ствол. Всего 9. То есть по этому показателю лучше, конечно, этот пистолет. Емкость магазина 16 патронов в общей сложности. Дальше. 9 миллиметров и 45 миллиметров. 9 миллиметров люгер 9 на 19. Пистолет Макарова 9 миллиметров 9 на 18 миллиметров. А, есть пули от 7,5 грамм до 9,5 грамм. А, самая пуля оптимальная самая мощная это 8 грамм или 124 грейн. Эта пуля имеет 400 метров в секунду скорость и 640 джоулей – это у нее энергия. Чем тяжел... легче пуля или тяжелее пуля, у нее чуть другая баллистическая характеристика – это сама... пуля имеет самую большую скорость и самую большую энергию. 45-й калибр. Вот так он выглядит по отношению к люгеру. 45-й калибр. Диаметр пули 11,48 мм, высота всего патрона 32 мм. Также есть пули 12 грамм и 15 грамм. Самая мощная пуля, самая хорошая пуля, которая имеет больше, наибольшую скорость и наибольшую энергию, это 185 грейн, то есть это 12 грамм. У нее скорость, максимальная скорость у 45-го калибра 350 метров в секунду, у 9-миллиметровой пули 400 метров в секунду, здесь 350 метров в секунду. Но зато энергия здесь самая наибольшая, в этом калибре наибольшая энергия 740 джоулей. Здесь 640. То есть останавливающий эффект, энергия у пули больше у этой. Даже ну, скорость меньше, но энергии больше. Ну и ясно. Пуля больше, калибр больше, энергии у нее больше. Поэтому какое, какая какой калибр для вас лучше, какой калибр вам нужен, это решает конкретно вам, но при умелом использовании пистолета, при знании пистолета, при определенных навыках, что один калибр, что другой калибр могут выполнять свою работу великолепно. И обратно, что если вы не знаете свой пистолет, если вы не умеете толком обращаться, если у вас мало практики, то он может быть бесполезный и не такой эффективный что 45 калибр, что 9 калибр. Поэтому здесь не плюс, не минус, просто факт. Два разных калибра. Какой калибр из этих двух лучше, это совсем другая тема для разговора. А, пистолет 1911 имеет 5 инчий ствол. Он чуть-чуть уже рукоятка, чуть-чуть уже слайд, а, затвор и фрейм. У пистолета сикзал чуть-чуть толще рукоятка, затвор и фрейм тоже толще, но длина ствола 4,5 инча, то есть на пол инча меньше. Вот так они выглядят, если смотреть с этой стороны. Видно, что 19-11 модель уже. И вот таким вот образом видно, что затвор у 19-11 уже так как они по размерам а, несмотря на то что этот уже пистолет 1911 в руке он сидит просто великолепно то же самое можно сказать и об этом пистолете в руке сидит он тоже великолепно несмотря на то что рука чуть-чуть толще но сидит очень хорошо в руке а, основные отличия этих двух пистолетов в том что этот пистолет Sauer p 226 относится к классу double action. То есть спусковым крючком мы можем взвести боек и начинать стрельбу. 19.11 модель. Мы спусковым крючком не можем взвести боек. То есть нам нужно, если патрон уже в стволе, нам просто нужно взвести вот таким вот образом боек и начинать стрелять. А, в этом случае, если мы уже послали патрон а, в ствол, послали его, то для того, чтобы начать стрельбу, а, нам просто можно спускным крючком свести боек, а можно просто сделать такую операцию. Второе. Double action, single action. А, у модели 1911 есть предохранитель. Он работает только при взведенном бойке. Вот таким вот образом. Если боек не взведенный, нельзя поставить на предохранитель. Предохранитель работает только при взведенном бойке. Здесь в этом модели с экзавра как такового предохранителя нет. То есть что мы делаем? Вставляем магазин, поставили патрон в ствол. И есть такая опция ⁇ Level. левел ⁇ level, level. То есть мы спускаем боек в безопасное положение, безопасно и все. Патрон в стволе, паек спущенный. Вот это самое безопасное его положение, чтобы носить на кобуре. И вот это, в принципе, его безопасное положение. Модель модели 1911 самое безопасное положение. Вставить в магазин и не посылать патрон в ствол. Просто вот так вот со спущенным бойком и без патрона в стволе держать или носить на кабре на ремне а, пистолет. То есть в таком положении он сам безопасный. То есть а, а, непреднамеренного выстрела не будет, вы не взведете спусковым крючком боек. И если вы хотите его держать на предохранителе, то нужно послать патрон ствол, боек взведенный, и только в этом случае у вас работает предохранитель. Но боек постоянно в э, взведенном положении. Второе, здесь нету декатра левела. То есть, чтобы спустить безопасно боек, нужно рукой его придерживать. И нажимая на спусковой крючок, придерживая боек спускать. Это, это не очень хорошо. То есть здесь все намного проще. Все. Вот такие отличия. Single action, double action. Кому а что нравится, обратно решать вам. Uh, Мое личное мнение это два хороших пистолета, два прекрасных пистолета. Просто по этой одной причине они я и владею этими двумя пистолетами, потому что два этих пистолета очень легендарные и очень хорошие. Пистолет 1911 был uh, дизайнером Джон uh, Браунин. И в одиннадцатом году, в 1911 году, когда его взяла американская армия на вооружение, у Джон Брауна не было своего имени, не было своей торговой марки, не было своих предприятий, и полностью производство этого пистолета занималась компания Colt. Впоследствии Джон Браун открыл свою компанию и производил оружие под своим именем состоял на вооружении американской армии до 1985 или 1988 года, точно не помню. Впоследствии был заменен на берет 92 9-й калибр. Сигзаур в настоящее время стоит на вооружении очень многих стран, армии очень многих стран. В американский морской спецназ пользуется этими пистолетами, как второе оружие, вспомогательное оружие. И очень много других специальных частей, свою структуру в Америке пользуются этим пистолетом как вторым оружием. То есть в настоящее время он состоит на вооружении специальных частей. Как я сказал, регулярная армия сейчас вооружена беретой 92 й 9 -й калибр. Так что, какой из них лучше, тяжело сказать. Два пистолета очень надежные, простые в обращении, кучность великолепная. По кучности я бы сказал, что лучше 19-11 модель. А, ну не то, что намного, чуть-чуть, но лучше кучность. По крайней мере у меня, в моих руках у этого пистолета лучше кучность. А, если спрашивать, какой пистолет взять из двух имеющихся, если куда-либо направляться а, в дикие места или какие-то экстремальные ситуации, Наверное, скорее всего, я взял бы этот пистолет просто по одной простой, по одной простой причине, что емкость магазина а, намного больше, и просто это одно преимущество может перевесить. А, и все. Не потому, что он еще чем-то лучше, что он дабл-акшен, а этот Single акшен вообще а, не влияет на то, что пистолет лучше или хуже. Просто-напросто здесь больше емкость магазина. 16 патронов, поэтому, наверное, если так вставить вопрос ребром, то вот этот пистолет, только из-за этого преимущества, можно назвать лучшим, но это с большой натяжкой, это... А, тяжело сказать, какой из них лучше. А, вот такое, вот такие два пистолета, вот такое короткое ревью, а, такое короткое обозрение, и... первый пистолет был пистолет 1911. Просто он мне очень сильно понравился. И действительно легендарная модель. Джон Браунинг был дизайнером этой модели 1911. -19. И это наиболее узнаваемая и наиболее популярная и легендарная модель пистолета, им же созданная. И по тому, сколько он стоял на вооружении американской армии, пистолет-рекорд. То есть ни один пистолет, в армии не состоял на вооружении такое количество лет. В принципе и все. До свидания.